Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо за то, что ждете нашей встречи с известным украинским политтехнологом Андреем Золотаревым. Андрей Владимирович, приветствую вас. Добрый вечер. Всем большое спасибо, что несмотря на такую, немного аномальную во многих местах летнюю погоду, вы все равно находите силы, чтобы горячие новости отслеживать и, как говорится, непосредственно свежие комментарии получать. О формате нашего эфира буквально в двух словах. QR-код, который видите возле меня, возможность написать что-то, что хотите, если работает этот сервис, прямо на экране. Мнения, вопросы, предложения. Также в клубе зрителей «Шелест», в закрытом клубе, где такая очень хорошая, доброжелательная атмосфера, аналитическая атмосфера. Там тоже есть анонс нашей встречи, и туда люди переходят, задают вопросы. Эти вопросы прозвучат обязательно. Немножко, скажем так, с вопросами, потому что их огромное количество по поводу обращений в сообществе YouTube, но тем не менее, благодарю вас за то, что пишете, оставляете заблаговременно свои вопросы в сообществе YouTube. Мы тоже вопросам заранее уделим время и подсоединим, как говорится, чат трансляции к нашему обсуждению. Это всегда приятно, это живо, это онлайн. Поэтому, в общем, свои вопросы готовьте на самый финал программы. Так сказать, чтобы веселее было, есть опрос нашего сегодняшнего эфира. Он звучит следующим образом. Что закончится раньше? И варианты ответов. Власть Нетаньяху, власть Путина, власть Зеленского, власть Аятоллы. Вот такие, знаете, сейчас много параллелей с Ближним Востоком, событий в Украине, как завязано, как друг с другом это все, собственно, сочетается, взаимозачитается, и, собственно, какие последствия. Некоторые объединяют прям стальными канатами скажем, эту связь находят до одного военного конфликта и другого. Некоторые, наоборот, разделяют, некоторые мечутся, там где-то Украина как Израиль, где-то Украина как Иран. Другие говорят, там, Россию сравнивают там то с одной, то с другой стороной. Но прецедент ударов на выходных по Ирану сейчас, похоже, находит свои такие более-менее аналитические отголоски. Давайте с этого начнем. И вот с точки зрения происходящего, Андрей Владимирович, что раньше закончится? Чья власть? Нетаньяху, Путина, Зеленского или Хаменеи? Ну, если брать совокупность факторов, то, безусловно, больше всего шансов сойти с пробега у Владимира Александровича Зеленского. Ну, берем как и внешние, так от которых Украина очень сильно зависит, так и внутренние обстоятельства. Ну и наблюдая новости прошедшей недели, это лишний аргумент в пользу того, что такие скорее всего, он. Ну, затем уже Нетаньяху, ну там, конечно, у Трампа тоже не все гладко. Ну, по крайней мере, ему еще во время избирательной кампании нашли такой мощнейший бронежилет в виде Венса. Ну, то есть, будете стрелять в Трампа, получите отмороженного на всю голову Венса со всеми вытекающими последствиями. Я думаю, это тоже является фактором. Но вот, что есть, то есть. А Ятала, ну, я помню начало 80-х годов, когда режим, только-только формирующийся теократический режим, висел на волоске. Это отдельная тема, что там происходило в Иране в то время. Но, как после любой революции, в какой-то период времени власть довольно слаба. Режим еще не закапсулировался. И да, считали, что исламисты долго не продержатся у власти. Ну, причем и началась война с Ираком, который получал военную помощь не только от Советского Союза, но и от Соединенных Штатов, Франции. И тем не менее в этих расчетах ошиблись. Тем более, что у аятолл были довольно такие серьезные противники. Была такая организация Маджахедин и Халк. Маджахедины из иранского народа. И вот только за 81-82 год они умудрились, они вели вооруженную борьбу. То есть это были ребята, которые не прокламациями и там, выступлениями. Вот. Убит президент Мухаммед Раджаи, премьер Мухаммед Бахьяр, министр внутренних дел, прокурор Аятолла Мадани, ну, это только вот. И довольно многочисленная и хорошо организованная структура, получавшая помощь от Ирака. И что вы думаете? Повалила эта власть
аятолл в Иране? Нет. Наоборот, она укрепилась как раз. То, что Маджахидин Халк борился в Ираке, вот, причем проводя иногда там полноценные военные операции с захватом городов, это уже в конце 80-х, там, по-моему, Мехран и Исламабад и Гер. Два города, которые захватывала эта организация. Но чем это закончилось? Массовыми казнями сторонников Маджахидина Халк, расколом организации, там, отчалили представители марксистско-ленинского мировоззрения в организацию Перикар. Вот, режим только укрепился. И то, что сейчас происходит на Ближнем Востоке, вокруг Ирана, мне кажется, оно явно не ведет к ожидаемой, ну, чего хочет Израиль, смены политического режима. К этому точно не приведет. Вот, отказу от ядерных амбиций, ну, скорее всего, они останутся. Я просто хочу обратить внимание на тот факт, что Израиль с середины нулевых выпиливает как иранских ракетчиков, так и физиков-ядерщиков. Причем довольно изобретательно. Там одного из скажем так, одну из ключевых фигур вот этой атомной программы, военного атома, иранского атома, ну, как в таких боевиках, помните, какой фильм был «Шакал», который с помощью дистанционно управляемого пулемета КПВТ, он где-то в Югославии его купил, ну, с помощью компьютерных технологий. Израильтяне тоже довольно серьезно заморочились с помощью искусственного интеллекта, системы распознавания лиц, управляемая с расстояния 1,5 километра пулеметная турель автоматическая, ну, которая просто расстреляла машину с этим, с ядерщиком. По-моему, это 14 или 15 год. Но, тем не менее, это не остановило иранскую ядерную программу. То есть она продолжалась. И, судя по всему, вот, и об этом сегодня все пишут, о том, что, зная о том, что, скорее всего, последуют удары, иранцы вывезли наиболее ценное оборудование и ядерные материалы с завода Фордо, там, где работали с военным атомом. Но то, что американцы нападут, скорее, ну, косвенный признак того, что американским военным на базах подали стейки и лобстеров. Это, ну, традиционно, подобно как заключенным перед, как говорится, накануне смертной казни в американских тюрьмах. Как говорится, ужин, как говорится, по вашему заказу и ваши любимые блюда из меню. Вот американским военным дают стейки и лобстеров традиционно. Это был явный признак. Хотя, Но да, это мы еще не да. присовокупили туда, присовокупили туда эти гей-клуб, бар, который рядом с Пентагоном, и пиццерию, где там растут заказы в зависимости от того, когда остаются сверхурочно работники Пентагона или когда выполняют что-то и идут, так сказать, снять стресс. Ну, это как у нас в округе от Банковой айкосы сметаются вот, с полок. Ну, это понятно. Ну, ясно другое то, что да, впервые в истории, как говорится, третья страна вписалась за Израиль в военный конфликт. До этого это не было таких прецедентов. И да, ну, это уже которая страна, ну, это уже вторая каденция Трампа, который, как он, с амбициями стать президентом мира и получить Нобелевскую премию мира, но как, подобно тому, как бомбили Ливию, Сирию, Йемен, Афганистан в первую его каденцию, ну, теперь бомбят и Иран. И, судя по всему, никто руки поднимать в Тегеране не собирается. То есть все продолжается. То есть, и, соответственно, ну, многие в этом видят вот такую, как говорится, религиозную составляющую. Вот, диспенсиалисты, плимутские братья, ну, теперь новая апостольская реформация, о том, что, как говорится, наша миссия, Бог нам поручил миссию навести на этой земле порядок. Вот. Ну, попытка э, удержать исчезающие, как говорится,
лавры мирового, исчезающие лавры мирового гегемона Соединенных Штатов. Ну, не знаю, пока все это выглядит как-то авантюрно и неубедительно. По поводу вообще последствий. Буквально перед нашим эфиром разразился Трамп. Это, кстати, удивительно. Мне кажется, что что-то вот произошло, какая-то смена парадигмы произошла. Почему? Потому что на выходных, ну, в общем, вышел Медведев с Мгм. достаточно критичным и, ну, таким аналитичным, критично-аналитичным постом. Да, вы видели там 12 или сколько-то пунктов, типа, Да, да, вот, чего добились да. США ударом по Ирану. И среди прочего там был пункт о том, что какие-то ядерные страны могут боеголовки, боезаряды отправить в Иран. Ну, в случае, понятное дело, там большого конфликта. Примечательно, что на это отреагировал Венс, да, который Мгм. говорит, я не думаю, что это там так думает Путин. Ну, в общем, какие-то такие у него были. Очень, очень все осторожно, поверхностно. А вот буквально перед нашим эфиром пишет Трамп. Значит, что Мгм. пишет? Слышал ли я, как бывший президент Медведев из России небрежно бросался словом на букву «Н»? Ну, это нуклеар, то есть ядерный, на Мгм. букву «Я» Да, имеется в виду. да. И говорил, что он и другие страны будут поставлять ядерные боеголовки Ирану. Он действительно это сказал или это просто плод моего воображения? Вопросительный знак. Если он это сказал, если это подтвердится, пожалуйста, дайте знать мне немедленно. К слову, на букву «Я» нельзя относиться небрежно. Думаю, именно поэтому Путин– босс. Это Мгм. примечательно. Путин– босс. Крупно. Кстати, если кто-то думает, что наше оборудование было отличным в эти выходные, то, безусловно, самое сильное и лучшее оборудование, которое у нас есть на 20 лет опережающее остальных, это наши атомные подводные лодки. Это самое мощное смертоносное оружие, когда-либо созданных, и только что спустили 30 томагавков. Все 30 идеально попали в цель. Так что в дополнение к нашим замечательным летчикам-истребителям, спасибо капитану и экипажу, написал он. Слушайте, а чего это вдруг Медведева Ну, увидели, не, ну, заметили, подлодками это, грозят? знаете, то, что я говорил, то, что Путин хорошо играет на слабостях и чувствах Трампа. Ну, в этом многие увидели едва ли не комплимент Путину. Но что есть, то есть. Я стараюсь быть объективным. Вот с Медведевым это очевидный факап. Вот, ну, э, то, что там, как говорится, в обратной последовательности прошелся как раз явно по больным мозолям Трампа. Для Трампа, ну, и очевидно, ну, у него он не потерял, как говорится, надежды все-таки заполучить фраг Нобелевского лауреата, учитывая то, что Пакистан, который там грозился там, помочь Ирану, на следующий день выдвинул после этих заявлений, на следующий день предложил выдвинуть Трампа на Нобелевскую премию мира. Вот. Ну, Медведеву не стоило этого делать, если там действительно для них ценно и важно вот, сохранить нынешнюю динамику и тот тренд в американо-российских отношениях. Это, очевидно, задело Трампа за живое, и он довольно болезненно и жестко отреагировал по Медведеву. Бывший, вот, и указание, кто босс, а кто, как говорится, ваш номер 8, когда надо, спросим. Вот, и я думаю, вот этот твит Трампа, ну, как говорится, э, посмотрим. Я думаю, что прочли и сделали выводы. Ну, дело в том, что ну, как бы Жириновский умер, но дело его живет. Вот в качестве, ну, Жириновский говорил очень много толковых вещей, но Медведев выступает в качестве такого неуправляемого элемента, что там в Кремле на уме, у Медведева на языке. Но это не всегда к месту и ко времени. Вот и с Трампом точно так же. Э, Куда все идет в отношении Ближнего Востока? Потому что вот если немножко перебрасывать мостик в Украину и начинать тоже пытаться анализировать, вот сейчас такие очень интересные, ну вот из Ирана приходят заявления, что это война года на два, да. мгм. В Израиле тоже говорят, что это типа быстро не кончится, то есть это на какой-то период. Но все, понятно, благодарны Америке, и, я так понимаю, израильтяне ждут новых ударов американских.
Иран продумывает ответ, делает красиво, ждет. Ждет цен на нефть, ждет ажиотажа вокруг Ормузского пролива, ждет, собственно, реакции мира, а она последовала. То есть США поддержала только Великобритания. Фактически. Все остальные осудили. И саудиты, и русские, и Ну, китайцы. Все осудили. И вот здесь как раз-таки время сейчас, получается, играет на Иран. Параллельным образом мы видим, как они обмениваются ракетными ударами. Насколько вот эта вот ракетная война может затянуться? И, судя по всему, вот судя по тому, как, например, в воскресенье, да, ночью был удар, в воскресенье они как-то так ударили, и давай быстро-быстро отползать. Ну, гегемон такой мощный. Типа, мы ударили, а теперь давайте договариваться. Мы за мир. Давайте мгм. переговоры вести. И тогда вот выходит министр иностранных дел Ирана, говорит: слушайте, мы тут с вами беседовали американцы, по нам влупил Израиль. Мы беседовали с вами европейцы, по нам влупили американцы. Мол, как с вами вообще можно о чем-то договариваться? То есть переговорную группу убили и так далее. То есть очень странная была вот эта такая конвульсия миротворчества. Но тем не менее этот посол сейчас отправляется в Москву. В Москве встречается с Путиным. Путин решительно осуждает удары. Иран говорит, представитель Ирана, что Россия на правильной стороне истории, и передается некое письмо от Хаминеи Путину, где, ну, как уже там пишут источники разные, что прямая просьба о помощи. Поможет ли Россия Ирану? И к чему все движется? Нет, не поможет, поскольку российско-иранский договор не содержит военного компонента, в отличие от Северной Кореи. Другое дело то, что война, да, имеет все шансы затянуться. Но то, что вот Тед Круз, который с Карсоном не мог назвать численность, сколько населения у Ирана, вот, я просто, говорится, стоило бы напомнить американскому сенатору о том, что Иран 8 лет вел довольно кровопролитную и ожесточенную войну с Ираком. И иранцы перетерпели это. То есть у них, во всяком случае, чувствительность к человеческим жертвам, вот, болевой порог, ну, намного выше, чем у американцев или у европейцев. И понятно то, что в ходе Ирано-Иракской войны Иран пережил войну городов, когда иракские ВВС с советских Ту-22 и используя МиГ-25 как бомбардировщик-перехватчик, который сверхскоростной и на очень большой высоте, ну, сбрасывал это по площадям. 20 тысяч человеческих жизней, ну, для Ирана это, ну, не поставил Иран на колени. Как не поставила на колени довольно большие потери, которые Иран понес в той войне. И в численном отношении потери Ирана были выше, чем у иракцев. Вот, это раз. Во-вторых, чувство такое, ну, собственного достоинства иранцев. То есть пойти на такое унижение, капитулировать, но мне представляется, что в нынешних условиях это нереально. Что дальше? Ну, очевидно, продолжатся воздушные удары израильских ВВС и американцев. Очевидно, будет какой-то период эскалации. И дальше все дело затянется. Но проблема в другом, в том, что Израиль, он все-таки уязвим, как мы увидели. Как бы там ни было, но 65% удается перехватить только 65% иранских ракет. Вот. Ну, привет Северной Корее, Китаю, кто там помог. В свое время Каддафи дал Ирану эти советские ракеты, тактические ракеты «Луна», которые по иракским городам запускались. Вот. Ну, с 93 года вот, пройти путь от таких от ракет малой дальности к, по сути, к ракетам средней дальности, ну, надо отдать должное иранцам. У них не было ни навыков, ни компетенции, ни технологий. Они все это сумели освоить. Как бы там ни было, но иранские ракеты летают и пробивают самую современную ПВО.
и, пожалуй, наиболее плотное ПВО в мире. Но у нас ошибочно считают, что вот железный купол не помог. Но железный купол это от кустарных ракет Хамас и Катюш. А от баллистических ракет есть такая система ТААД, которая совместно с американцами разработаны, Проща Давида и Arrows, стрела. Ну вот. Ну, знаете, конечно, на фоне 95% сбитых целей вот какой вот этой, этого ночного налета, когда с помощью пулеметов и устаревших ракетных комплексов ПВО показывают цифру 95%, ну, 65% израильской ПВО с новейшими ракетными, зенитно-ракетными комплексами, конечно, смотрится так, контроверсийно. Но экономика, с учетом того, что Израиль это страна, которая последние годы сделала ставку на высокие технологии, на хай-тек, но в условиях постоянных ракетных ударов бизнес этого очень не любит. То есть, компактная небольшая страна, которая никогда не вела затяжные войны. Обратите внимание, все военные кампании Израиля, все его военные победы были достигнуты в блиц-кампаниях. Это Суэцкий кризис 1956 года, это шестидневная война 1967 года, это война судного дня, дольше других длившаяся 3 недели. Остальное, ну, это борьба, скажем, это скорее вот как операция «Литой свинец» в Ливане, ну, или Ливанская война, но это не является, это скорее там война в Ливане, там, да, было несколько таких серьезных столкновений с сирийской армией в 1982 году, но тем не менее, ну, по масштабам войны судного дня, там это небо и земля. То есть, когда там были тысячи единиц техники, там, колоссальное количество людей было задействовано в этих военных кампаниях. Но это все-таки ограниченные операции. Поэтому как все это перенесет войну, такую затяжную войну перенесет Израиль? Да, у него была война на истощение с Египтом, но на тот момент была совершенно иная геополитическая обстановка. Были два противостоящих военно-политических блоков: НАТО и Варшавский договор, соответственно, и за Египтом стоял Советский Союз и Варшавский договор. Ну и тогда, в конце 60-х годов, Соединенные Штаты потихоньку начали помогать Израилю. До этого Израиль практически с момента получения независимости, он постоянно находился под какими-то санкциями. То есть, тем более, учитывая специфику поведения, ну, внешней политики Израиля, ну, которую в свое время выразила Голда Меир, мы предпочитаем получать ноты протеста, нежели слова соболезнований. Вот. Он постоянно находился под санкциями. И только с конца 60-х годов Соединенные Штаты начали оказывать серьезную военную помощь, поддерживать Израиль. Но сейчас, в этих условиях, когда Нетаньяху удалось втянуть Трампа в войну, вот, без внешних сценических эффектов, без хуцпа дипломатии, свойственной нашему президенту, вот, Нетаньяху своего добился. Ну, смотрите, добился, не добился, но на самом деле регион становится проблемным. Вот тоже Переворачивается шахматная Нет, доска. смотрите, перед нашим с вами эфиром, там, я не просто так упомянул этот пролив, который перекрывают иранцы. Катар сегодня закрывает небо. Сейчас сообщают, что в воздухе все вот эти союзнические самолеты, британские, там немножко французских, в общем, американские, все вот сейчас в небе над Саудовской Аравией. Прошла информация, что был удар по базе в Сирии американской, и вовсю готовятся к удару по катарской базе американской. Судя по всему, понятное дело, не публично, но что-то таки Иран в Москве выторговал, раз продолжает вот действовать на уровень, ну, поднимая ставки. Точно не ядерную, да, Александр, точно не ядерную бомбу и точно
туда, не, как говорится, десятки российских самолетов не переместятся, истребители не переместятся на базовые ВВС Ирана, которые в ходе за последнюю неделю там изрядно проредили. Начиная от вертолетов и заканчивая теми самыми томкатами, на которых еще в Топ Гане Том Круз летал. Вот. Это их, по-моему, еще Реза Пехлевиев, тогда это был суперсовременный самолет, вот, который вот так активно американцы продвигали как высшее достижение военной авиации. И тогда Пехлеви, который денег на армию не жалел, купил это чудо техники. Вот оно, собственно, почти 50 лет и состоит латанное, перелатанное, но до сих пор летают, как-то не странно, но иранцы справились с задачей. Вот, поиска запчастей, обеспечения, но вряд ли Россия сможет, возможно, да, дали гарантии политической поддержки, но материально в плане вооружения вряд ли. Тем более, что ПВО это такая вещь, которая не настраивается за 24 или 48 часов. То есть это требует времени, это не быстрое. То есть вот взять так, как говорится, погрузить там на Руслан еще С-400 и перебросить туда в Иран, ну, вряд ли. Вот. Но то, что иранцы будут отвечать, это 100%. И, возможно, и хуситы вмажут по Саудовской Аравии. Да, там пахнет порохом. И, А, по сути, это и переворачивается, как я говорю, переворачивается шахматная доска. Поскольку, ну, явно арабские режимы, которые долгое время были в контрах с Ираном, но тем не менее такой поворот, хоть они сунниты, а в Иране шииты, но тем не менее это все-таки один исламский мир. Вот. Явно такой поворот событий поддерживать Израиль, Соединенные Штаты в этой ситуации им очень сложно. Просто здесь какая история? Ну, завершая эту тему, сейчас переместимся в Украину и вокруг этих дел. Здесь же очень понятные вещи. Ну, не знаю, я там, может, это ресурс какой-то такой, как это, который нельзя читать, да? Но вот там же как позиционируют? Вот Трамп сейчас эти свои поднял, да, вот атомные подлодки. Вроде как там не было атомных подлодок на официальном, я могу ошибаться, но на официальном брифинге в воскресенье о том, как все прошло, там были удары с кораблей. То есть две базы поразили вот эти Б-2 и истребители Мгм. американские, один удар с кораблей томагавками. Ну вот Трамп сейчас, видите, как благодарит подлодки. Ну, благодарит и Мгм. благодарит. Я, Ну, насколько знаю, то есть вот это вот ПВО С-500 российское, ну вот С-500, мгм. видит эти Б-2. Ну, то есть Да. видит и чисто теоретически, ну, имеется в виду по параметрам, да, Мгм. несбиваемый супер Да. бомбардировщик, по идее, может сбить. С-500 это Да, тем более он экспериментальная. довольно тихоходный и уязвимый в плане. То есть это не Б-1 Лансер сверхзвуковой. Ну, то Знаете, есть, ну смотрите, любая смотрите, система, С-500, да, С-500 надо обкатывать. Ну, это конечно. экспериментальная модель. Сейчас, если, И если нас готовят к тому, что вот это вот пуляние друг дружки и вот эти все там... Ну, Трамп сделал на самом деле серьезный шаг вот в плане гонки вооружений. И сейчас это подогревает эту тему. Запустив эти Б-2, вот эти, которые как космические, как тарелка, пол тарелки летающие, да, продемонстрировал типа их силу и мощь, он же как бы запустил ход мысли, инженерный и военный. И вполне себе ну, С-500 могли бы, наверное, тайком, да, то есть потренироваться, сбивать те или иные цели. А, Ну, Би-2, ну, это хорошо, знаете, против Югославии или того же Ирана, не с плотной системой ПВО. Так или иначе, ну, это довольно уязвимая штука. Ну, а что касается С-500, знаете, любая система вооружения, она очень активно ее продвигают, завышая тактико-технические характеристики. Это касается всех. И западных систем вооружений, и российской. Но любое это вундерваффе, ну, реальные его возможности, они постигаются только непосредственно в боевых действиях, на поле боя. И зачастую оказывается, что вот эти характеристики, они несколько завышены, преувеличены.
Поэтому пока говорить рано. Но я бы больше бы обратил внимание на F-35, то есть возможности и F-22. Те самолеты, допустим, ударные самолеты, которые построены с использованием стелс-технологий. Да, это, дело в том, что доктрина Дуэ на минималках, которую там Трамп пытается реализовать, но она не ведет к победе, поскольку повторить, российско-украинская война показывает, потому что пока не ступила нога солдата, никакие бомбардировки, никакие воздушные удары, они результата не приносят. И повторить бурю в пустыне, Трампа сейчас в нынешней геополитической ситуации точно не получится. Иное, это означает то, что рано или поздно либо война будет вот так, как вы говорите, тянуться там или год, или два, либо придется садиться за стол переговоров и таки договариваться. Так а с кем То есть, садиться? ну, Ну вы же, с тем, погодите, вы же видите, сейчас не с кем Ирану садиться. Ну вот Трамп кинул, говорит, я 2 недели подумаю, сам все решил и ударил. Да, европейцы, вроде как, ну, я честно, я думал, что европейцы включатся, и вот этого там министра иностранных дел, ну, хотя бы хоть что-то будет, но удар Трампа все смазал, да и как передают источники да, Financial Times, европейцы вообще не в зуб ногой. То есть он приехал, они ему выкатили ровно то же самое, типа, сворачивай свою программу и до свидания. То есть один кнут, то есть а пряника нет. Сейчас Ирану, ну, как бы два пути, то есть пострелять, повоевать воздушным образом, а потом выйти и выкатить, смотрите, у нас тут есть ядерная бомба, отстаньте. И все отстанут, как от Ким Чен Ына. это одно из последствий, потому что, да, действительно, то, что силу права заменяет право силой. И да, действительно, пример Северной Кореи показывает о том, что, как помните фильм «Хороший, плохой, злой», когда он говорит, то, что люди делятся на тех, у кого есть пистолеты, и тех, кто копает. У меня есть пистолет. Вот из этой же серии. Но тогда следующий ход, собственно, то, что не делал Израиль вот в первую неделю воздушных ударов, я неделю назад говорил о том, что есть точки уязвимости, которые могут привести к далеко идущим экономическим и социальным последствиям для Ирана. Это Кенганский газовый завод, это энергетика, во многом иранская энергетика зависит, это уязвимая точка. Порт Раджаи, это откуда идет импорт очень многих вещей, начиная от пшеницы и заканчивая сырьем для фармацевтической промышленности. Фармацевтика, казалось бы, мелочь, но знаете, когда у вас, допустим, там хронические головные или почечные боли, нет обезболивающего, это чувствительно. А в масштабах страны тем более. И нефтетерминал на острове Харк, который в свое время тоже фигурировал в новостях Ирано-Иракской войны, но по-прежнему через него идет 90% иранского экспорта нефти. Ну, Тем Трамп более, что сегодня, истерика прям была у старика. Говорит, сначала пишет, быстро остановите, а там нефть подобралась к отметке 80, там 78 с копейками за баррель. Да, и вроде как там говорят, что уже, ну, как бы на марше 81 будет вот легко, прям вот завтра чуть ли, или там сегодня даже. И он кричит, нет, остановите рост цен, а потом начинает говорить, бури, детка, бури, это говорю я сейчас там всем своим. А ему министр отвечает, под вашим лидерством мы уже этим занимаемся. Ну, то есть, вот смотрите, Трамп демонстрирует силу, мощь. да. И вот такая Как-то истерика по нефти. А вы говорите, двусмысленно удар все. по нефтеприемнику. Двусмысленно все это выглядит, конечно. И Иран сам по себе грозился закрыть Ормузский пролив, и это равносильно. Но то, что, кажется, 22 июня ровно в 4 часа Форда бомбили, знаете, это, мне кажется, вот такой временной лаг еще сделан, чтобы там не вызвать излишнюю биржевую панику. Но, как мы видим, по цене на нефть, тем не менее, это отразилось. И да, скептики, которые говорили о $100 за баррель, не сильно ошибаются, во всяком случае, все движется туда. И логика войны, она, скорее всего, приведет к тому, что если не Соединенные Штаты, то тот же Израиль может нанести удары, тем более, что
Хель-Хаавир, военно-воздушные силы Израиля, ну, как правило, ну, демонстрируют то, что Иран находится и в зоне досягаемости. Хотя тоже вот, кстати, по ТТХ, вот, когда пару месяцев назад один хороший знакомый, так ну, нечем долететь, и кто там, допустим, дальность F-16, F-35 не позволяет. Ну, израильтяне доточили. F-25, F-35, Адир в израильском, ну, как они его именуют, увеличив на четверть его дальность, не меняя конструкцию самолета, не используя подвесные баки, вот, которые, естественно, повышают заметность этой машины. Но, тем не менее, теперь ну, до Тегерана они долетают. Вот, и по-прежнему продолжаются воздушные удары. Поэтому я не исключаю того, что последует удар по болевым точкам энергетической, экспортной инфраструктуры Ирана. Ну, кажется, как элемент принуждения Ирана к миру. Что касается Долгая, украинской да, темы, долгая война не про Израиль. что касается украинской темы, значит, тяжелейший обстрел Киева был, тоже попадание в многоэтажки, людей достают из-под завалов, там 7 погибших, потом писали 9 погибших, ну вот, как бы, да, потому что продолжаются разборы. В этот момент Зеленский не в стране. Он едет в Ну, поезде, традиционно. традиционно, вот опять так совпало, понимаете? Он едет в поезде, вообще он как бы в Гаагу собирается. Но не в том смысле, в котором многие бы подумали и хотели бы, а в смысле того, что в Гааге саммит НАТО, и он там то ли до, то ли после, то ли вечером, то ли на ужин, в общем, должен провести ряд встреч и, может быть, встретиться с Трампом. Но, как обычно, перед Гаагой надо заехать еще куда-то. Еще куда-то в нашем случае выглядит очень тревожно. Это Лондон. Он уже встретился с Мгм. королем Карлом Третьим Мгм. и со Стармером. Есть уже протокольные фотографии, что они стоят, общаются. В общем, а, смотрите, то есть то, что это абсолютно одинаково, вот точно такой же маршрут, вот он абсолютно вообще непонятный визит в Австрию во время там предыдущего, ну тоже тяжелого удара по Киеву, когда все дымело, сегодня тоже дымило над Киевом, над столицей после попадания куда-то ночью. Он Немного где-то не долетело от американского посольства. ну вот, видите, то есть, ну и тоже на Троещине видели ракету, обломок, присмотрелись, а это ПВО отстрелянное на вот это, ну скажем так, Айрис-Ти, да, прям вот четко можно идентифицировать даже не специалисту. Но вот все это как бы мы в совокупности видим, но всегда же визиты в Британию это тревога определенная. Мгм. Буквально вчера Зеленский собирает Буданова и начинают с ним что-то там изучать, какие-то удары наносить. И как бы ошеломили мир в том плане, что Россия готовит какие-то диверсии в Европе. У них есть точная информация. Сотка прям. Что Мгм. скажете по поводу этого визита и смысл Ну, перед Гаагой Британии? Ну, возможно, получить от партнеров рекомендации, возможно, отбрифуют накануне визита. Тем более, что как бы радужных ожиданий от саммита НАТО в Гааге нет. Ну, посмотрите, коммюнике, Украина где-то на задворках, и, по сути, все присутствие Владимира Александровича это на ужине. Но с таким трендом и ходом событий, куда все идет, в следующий раз Владимира Александровича пригласят тоже на ужин саммита НАТО, где там будет следующий, но уже с 95-м кварталом. Ну, как это? Да. Да. Вспомнит Вот. молодость, да. Да. А в Британии там дело в том, что там серьезно перестановка. Роджер Мур уходит. Э, Мур уходит в отставку, а ему на смену приходит девушка с веслом. Блейз Метровелли. Вот, которая курировала направление, научно-техническое направление в британской разведке, Q, так называемое. Почему девушка с веслом, она, когда училась в Оксфорде, она входила в сборную по гребле. Вот, поэтому, Ну, ну, так она мощная. ну, да, учитывая то, что какие физические кондиции должны быть в академической гребле, ну,
Тем более для британцев это один из таких культовых традиционных видов спорта в университетах и колледжах. Но, несмотря на то, что она по образованию социальный антрополог, вот, и тем не менее она считает себя гиком, вот, человеком продвинутым в высоких технологиях. Э, Это довольно и занимают довольно такие совершенно очевидную жестко антироссийскую позицию. Поэтому скучно не будет. Поэтому в Кремле в очередной раз напишут, что англичанка гадит. Вот. Ну, теперь это уже будет четко, потому что она женщина, да. Да, ну, впервые, да, у руля британских спецслужб будет женщина, ну, тем более такая незаурядная, ну, хотя бы потому, что ну, умудряла, когда она работала, вот, возглавляла управление Q, привлекала людей там, ну, с определенными психическими девиациями, как ну, специальная социальная антропология. Ну, по поводу психических девиаций, Леди Би, она же безуглая сегодня отличилась. Ну, Удар был, вот, да. да, удар был очень Да, да. такой серьезный, ну, по Киеву, да, прилетело в ряд домов и пострадал, ну, немножко осыпалась штукатурка у Ну, этого, да, у блогера Либиги, защитные, да, есть да. такой стример, который тоже там донаты собирает, очень там на гребне, да, Либига, он поделился звуком взрыва. И Тарас Тополя, тот, который пел песню «Фортеця Бахмут», тот, Вот и который Бахмут, да, да. в Крыму собирался выдавать концерт на День независимости в прошлом году. И, собственно, Безуглая говорит карма. Ну, Мгм. мол, выделывался, типа фиктивно Мгм. служил, а на самом деле пел там песенки на заказ. Да, вот получай по своему дому. А ему вывернула квартиру, в соседний дом ударила и взрывной Да. волной там покорежило все на Ну, да, свете. вынес на бронированные двери взрывной волной. То есть и Мгм. Безуглая вот так вот отреагировала. Сразу полился хейт на Безуглую. Вообще, ну, если честно, это справедливо. То есть Да. у любого Ну, знаете, человека. вот есть хорошее украинское слово «зловтешаются». Вот, ну, злорадствует. Вот такой карма. Ну, очередные рассуждения про карму. Ну, нравится, как ее там Но уже... потом прилетел на- ответ от Да, советника Ермака, да. советник Подоляка по военной части, пишет, что у нее справка, аутизм в какой-то форме у Безуглой. Слушайте, какая Вполне, интересная украинская политика. да. Вот вспоминается почти запрещенный Булгаков. Как же он в очистке работал? Помните? Ну, вот Марьяна, это, как ее там, уже Бурьяна безумная, там, ну, окрестили. Ну, это такой записной фрик зеленинцев. Ну, знаете, тем не менее, если ее разгоняют, то есть ну, любой другой за подобные заявления очутился бы в санатории деда Лукьяна. А если Марьяна цветет и пахнет и продолжает умничать, ну, значит, это кому-то нужно. Значит, и у нее такой Так а функционал. мы можем, подождите, мы можем вообще провести цепочку и проанализировать события. Ну вот глядите, конец прошлой недели. Жуткий разгон, что ближайшее окружение Зеленского под угрозой. НАБУ Мгм. выписывает окружению вице-премьера Чернышова ну, подозрения, принимает их. Мгм. Чернышов якобы не хочет возвращаться из-за границы. К нему едет Миндич, окружение которого тоже, и типа уговаривает его вернуться. Мы видим Вот. на выходных красивую картинку, хорошую мину при плохой игре. Выходит Чернышов, говорит, я приехал, вот смотрите, правда восторжествует. Ну, правда сегодня и восторжествовала. Да. Подозрения выписали. Да, и лицо такое честное. Но наш министр единства это просто живое воплощение теории Ламбразо. Вот, знаете, есть, понятно, вот такой типаж специфический. Вот, ну, я же говорю, лицо честное. И подозрение на 14 миллионов. То есть тема эта не перебивается. Понятно, другое то, что показать, возможно, хотели показать народу, что вот те, кто, как говорится, за страну, те вот возвращаются, невзирая ни на что, ни на уголовные дела, а вот те, как говорится, у кого рыльца в прыжку, те сидят вот в Вене и, как говорится, пользуясь
европейской демократией, европейским правосудием, вот, дескать. Но это такой, знаете, спин, он результата не даст. И вообще вот публикации Джинса of Times о том, что про второй срок Зеленского, тут же, ну, как чертик из табакерки, да, глава избушки, о том, что сколько раз покушались там и на брата главы офиса, и какой-то поляк там что-то готовил. Ну, это Не, уже так, подождите, это не знаете. просто какой-то поляк что-то готовил. Сегодня, то есть, давайте еще раз. Чернышов, один из ближайших к Зеленскому, к нему подобрались капитально. Причем подобрались со старым уголовным делом, где он, будучи в Министерстве развития регионов, Вообще, да, да. выделил землицу застройщику, а застройщик ему сделал скидку на недвижимость в 14 миллионов гривен. Это старое дело, тянется еще оттуда. Его подняли, ему предъявили. А, И это прямой удар по самому ближнему кругу Зеленского. И в этот момент нам Безуглая тут рассказывает про карму, Да, скандал да. поднимает до неба. В этот момент выходит Малюк и начинает вообще какие-то не знаю, байки Малюка можно писать. Смотрите, Жешув, военная база. Там, где хаб, который сейчас закрылся, потому что за ненадобностью. То есть американские уже не поставляют ничего в таком товарном количестве, поэтому сейчас говорят, Жешув пуст. Так вот, Жешув Мгм. где-то год назад, пенсионер из Польши, которого завербовали российские спецслужбы, взял FPV-дрон и FPV-дроном хотел убить Зеленского. Но это все предотвратили. Ох, какая интересная история, слушайте. Знаете, ну, в практике спецслужб очень часто отсутствие реальных фактов подменяется полетом фантазии. Вот. А потом это все через соответствующие информационные каналы скармливается в виде такой спагетти, информационного спагетти на уши аудитории. Когда хотят, ну, как, я думаю, и в Москве, и в других столицах напряглись после вот этого перформанса Моссада, когда ракеты прилетали там, ну, что называется, в форточку. Вот, по иранским генералам. Кстати, возможно, потому что иранские генералы обитают в панельках, а не в царских селах. Возможно, как говорится, у Ирана ну, и появились баллистические ракеты и ну, в полшага создания ядерного оружия. Ну, реально, видимо, скромно живут иранские топы. Но то, как отработал Моссад, это многих заставляет напрячься, потому что завтра это может прилететь там и где-нибудь в Рублевку или там где-нибудь в другом месте. Ну, это ж, как говорится, э, Не, Рублевка не... Рублевка, и Кончезаспу ни разу не бомбили. И Да, Козину. вот это вот реально, то есть хотели бы, ну, Владимир Александрович не раз бывал в непосредственной близости от линии фронта. Ну, вот посмотрите, за последние дни сколько раз прилетало по полигонам. Херсон, Николаев, сегодня Сумы. И с погибшими, с ранеными. Ну, вот, казалось бы, там все прекрасно понимают, что могут ударить. Но, тем не менее, прилетают и гибнут люди. Приезжает Владимир Александрович, все тихо. Поэтому, ну, в охоту на Зеленского Я как-то... вот смотрите, одного еще не Есть понял. Из этого антикриза, который пустили со всех пушек. То есть, смотрите, задача перебить, мы поняли. То есть, потому что Безуглая просто так не вышла бы, не напала бы на Тополю. Да, Э, перепить, поднять эмоции, то есть, чтобы эмоции забурлили. Ну, почти удалось, но оно не перебивается. Причем, Слишком причем вот уж... это вы так сказали про панельки, может кто-то не понял, это был следующий после этого скандала, который сгенерировала Безуглая о том, что, мол, в общем, люди добрые, в панельках не надо прятаться, не надо выбегать. Ну, то есть, опять-таки, смотрите, ну, в общем, панельки складываются, они опасны, да, то есть, если Да, прилетает что-то, они да, складываются. Но тут же да, какая идет еще очень интересная история. У нас вся страна живет в панельках. да. Вся. Ну, И причем я сейчас а не пытаюсь там как-то приукрасить эту историю. Вот там, где густонаселенные районы, там, где люди, там панельки. Нет, понятно, что есть там одноэтажная Украина, имеется в виду там села, какие-то дома, частный сектор. Но вся страна живет в панельках. Львиная доля в советских панельках. Новый фонд это, простите, тоже для избранных. Да? Новый даже там 2000 какого-то там 11 года это считается типа новым. И вот она это пишет в панельке, это правило. То есть я как человек, который
точно так же попал под обстрел, то есть чуть не попрощался с жизнью во время того, когда меня освобождали на Донбассе, в Лисичанске. Я пережил этот обстрел, и там как раз-таки в панельке возле лифта, то есть если лифт, если девятиэтажка, если Да, какой-то, там монолит, там не да, сложится. И поэтому люди, вот это безуглое пишет бред. Люди выбегают на лестничную клетку, потому что там вот если возле лифта, да, там можно, да, ну, уцелеть. И там действительно тебя достанут. И вот видели мы эти все пролеты, когда подъезды складываются, да, да, остаются. монолит Да. остается этот. Дом сложился, да, это ну, шахтная Ну, да лифта. ладно, это мы так отвлеклись немножко. И вот смотрите, вот этот скандал. Потом почему-то брат Ермака всплыл, который типа служит на фронте, но его пытались убить в Киеве. Очень странная история. Ну, это Потом Стерненко выходит, говорит, Стерненко хотели убить вот, 2 мая. И да. подробности Нет. рассказывает Малюк. Зачем Дмитрий этот... Ильич, да. И Дмитрий Ильич Гордон, ну, это такой наш неуловимый Джо. Вы знаете, а почему он неуловимый? Потому что он нафиг никому не нужен. Вот из этой серии. Вот, ну, такой наброс. Ну, пока мы говорим, вот, написали, что да, над столицей Катара слышны взрывы. Работает ПВО. Да, да, Иран запустил ракеты по базам США. Это прямо сейчас прямой эфир. Сообщают. Где-то, ну, значит, Так да. что, да, вспоминая Бориса Джинсенюка, давайте-ка воевать. Увы. Ну и, То есть, соответственно, я так понимаю, что да, это сейчас 6 ракет. Есть, пишут, что 6 ракет запустил в сторону американских баз в Катаре. В столице Катара слышно взрывы. Что это за взрывы прилетов или ПВО, пока непонятно. Это вот прямо сейчас. То есть это все не просто так, закрытием воздушного пространства. Но если Катар уже атакуют, то, судя по всему, американцы будут продолжать бить по Ирану. А силы да, да. есть? Ну, для воздушной войны ракетных ударов сил достаточно. Провести нечто подобное в буре в пустыне нет. В принципе, такой возможности нет. И как и у Соединенных Штатов, так даже если они попытаются подрядить под это своих союзников по НАТО, ну, желающих не найдется. Дважды зайти в одну и ту же реку здесь не получится. Это однозначно. Да, также есть сообщение, что полетела, ну да, приходит столица. Ох, закрутился Ближний Восток, ребята. То есть Доха сейчас там показывают взрывы. И также есть сообщение, что вроде как в сторону Ирака, иракской американской базы тоже были запущены ракеты со стороны Ирана. Ну вот вам и Иран, вот вам и съездили в Москву. Что тут сказать? Ну, значит, последует ответный ход. Посмотрим. Точки уязвимости у Ирана я назвал. Да, друзья, ну вот в таком формате, собственно, и происходит наша беседа. Давайте все-таки какой-то, скажем так, ну, подождите, если подвести резюме какую-то черту, и вот мы сейчас находимся в той точке, когда, ну, условно, еще вчера это выглядело как, условно, Трамп шандарахнул, условно, э, пощечину Ирану и сказал, теперь давайте договариваться, и вполне вероятно, что, ну, так бы и было, то сейчас это уже спираль эскалации Закрутилась залетела. спираль эскалации. Спираль эскалации закрутилась. Так получается, Вот. что Украина вообще никому не нужна станет Нет, сейчас. нет, так, я и неделю назад говорил о том, что ну, война, война с Ираном, она выбросит Украину там глубоко на периферию и ну, пропадем с радаров. Это однозначно. Со всеми вытекающими отсюда негативными последствиями. То есть денег, как говорится, в обрез. Там, ну, что-то дадут, но явно не на то, чтобы полноценно вести войну. Поставки оружия, ну, вы говорили там про Жешув, да, там двигатели самолетов не гудят, как в 22 году, когда там гул стоял непрерывный. Вот, ну, отсюда вот делайте выводы. То есть
Можем ли мы воевать, лишившись, ну, как говорится, опираясь только на собственные ресурсы? Остаться на один с Россией, опираясь на собственные ресурсы. Ну, можно там, конечно, похвастаться о том, что запустили и ракетную программу, но да, свежо предание, но верится с трудом. Про Да, украинские... государственное, прямо сейчас государственное телевидение ИРИП Ирана сообщает, что началась операция Башарат Аль-Фатх по американским базам. Все, это официальная информация. Иран бомбит американские базы на Ближнем Востоке в ответ за вот этот удар позапрошлой ночью. Ну, я думаю, в течение суток будет, очевидно, более мощный американский удар по территории Ирана, судя по всему. Но надежды, тем не менее, надежды Трампа на маленькую победоносную войну тают, как мартовский снег. Ну и смотрите, тут еще тоже я вижу, что многие об этом тоже упоминают или говорят, что, мол, смотрите, делов-то типа, Хаменеи убьют, и потом быстренько какого-нибудь там принца, вот этого наследного шаха, да, вот этого Пехлеви Пехлевик, не, отправят. ну, он, хотя Нет. он заявил, о том, что он готов вернуться, и как он же пилот, ну, в молодости получил образование военного летчика, но тем не менее, и он готов защищать Иран, но его тем не менее там не ждут. И наоборот, есть там у ЯТО у них своя СС в виде корпуса стражей исламской революции. То есть, когда военные, ну, еще и идеологически индоктринированные, которые получают куда лучшее финансирование и поддержку со стороны государства, в отличие от обычных армейских структур, ну, которые располагают всем, начиная от ракетных, спецназа и своя авиация. Но, тем не менее, просто так, как говорится, раз-два, как говорится, смели там фигурку Хаминеи с доски, убрали Рахбара и, как говорится, король умер, да здравствует король. Так не получится. Ну, вот не та страна, но слишком большая. И плюс вот этот фактор, ну, заполучить еще одного мученика, то есть у них же как иранские дети 15-летние, которые шли в атаку на иракские танки, у них был ключик от рая из пластмассы. Вот. Ну, и этими сотнями шли, погибали на минных полях, но тем не менее, ну, такое, э, ценность собственной жизни, ну, для иранцев. Да, ну смотрите, приходят уточнения, что одна ракета летит по базе в Ираке, вроде как сообщает израильский канал, также в Бахрейне, это все там рядом на самом деле, звучит сигнал Да, да, опасности. да. На авиабазе в Ираке объявлен режим максимальной боевой готовности, персоналу приказано укрыться в бункерах. И перевод, вот это то, что я называл, как называется операция, «Хорошая весть о победе» в переводе. Вот эта операция против баз в Катаре и Иране по-ирански звучит. Ну что, такой действительно сумбурный эпизод. Нас больше 12 тысяч. Друзья, поставьте, пожалуйста, ам, лайк. Вот здесь Наташа пишет в чате трансляции, что 25.06.25 очередная дата предсказаний Жириновского. Ну, магия цифр, да? Вот, то есть Да. 25.06, 25. В общем, посмотрим, Ну, что... февралем 22 года Владимир Вольфович попал в десятку. Ну, собственно, тут как бы замечают, что, ну, там в чате тоже люди переписываются. Спасибо вам большое за активность. Пожалуйста, поставьте лайки, если, ну, как бы, напишите комментарий тоже свой, если смотрите в записи. Потому что, ну да, действительно, они там все ценное оттуда уже сгребли и Ну, так, увезли. естественно, эвакуировали. То, что, ну, вот это Блю-57 против Бункербастер, ну, что произошло с Тирпицем, когда британцы сбросили с высоты 7 километров толбу, который вдвое легче этой бомбы. А бомба, ну, которая проникает, даже если она не пробьет вот эту горную породу 100-метровую, ну, локальное землетрясение, оно выведет все более не менее такое чувствительное оборудование из строя. Поэтому, скорее всего, иранцы там эвакуировали все, что можно было, представлялось возможным. Но уже, как говорится,
сама по себе, судя по всему, завалили, ударили по входу в эту скальную выработку. Там появлялись такие рисунки вот этого входа в вот этот комплекс Фордо. Ну, хорошо защищен. Надо отдать должное иранцам, они Да, многому научились. Да. значит, действительно, тут как бы втянул Донни, Биби втянул Ну, Донни в да, очень ну, большой замес, прям настоящий крах миропорядка. В общем, друзья, подводим итоги опросам. Что закончится раньше? 2% считают, что власть Путина, 9% власть Аятоллы, 19% власть Нетаньяху и власть Зеленского 70%. Ну, собственно, как вы на этот опрос и ответили, как, собственно, это все и выглядит. Потому что, смотрите, да, вот будем, ну как, гипотетически, да, смотреть. Пошла жара на Ближнем Востоке. Вот такая настоящая жара. Не то, что там вот это мгм. вот все, а вот прям бойня, ужас. Нет Украины. Вот ее не становится. Ни в статьях расходов, ни в каких-то других либо статьях. Ни на повестке дня. Все. То есть, это конец. Медийность уже как включай, как не включай. Ситуация на Ну, фронте будет идти я ситуации говорю, на фронте. хуцпа дипломатия уже не поможет. Вот. И расчет на то, что я парень фартовый, как говорится, операция, ну, пришли к тому, собственно, к чему вся эта ситуация вела. Ну, что придется рассчитывать только на собственные силы, и ресурсы и возможности, которые, ну, вести затяжную войну не позволяют этому совсем. Да, друзья, переходим к вашим вопросам, непосредственно те, которые вы оставляли. Начнем, пожалуй, ам, с клуба зрителей в телеграм-канале. Кстати, друзья, подпишитесь на канал, YouTube канал Андрея Золотарева, ссылка в описании. Переходите, интересуйтесь выступлениями не только у Шелеста, а в принципе деятельностью и аналитикой Андрея Владимировича. Приглашаем вас. В общем, понятно, да, в Катаре и Арабских Эмиратах наблюдаются самолеты. В общем, все переполошились все. Вот прямо от этих ударов, ну, переполошатся, наверное, после ответов. Вот после ответов Да, американцев. Вот это вот да. интересно, что будет. Жара пойдет после ответов. Тут это абсолютно определенно. Клуб зрителей. Александр. Андрей Владимирович, приветствую. Вы согласитесь с тем, что Путин первый, кто смог отрезать продажу нефти от доллара? А тех, кто пытался это сделать, Хусейн Каддафи, их нет в живых. Спасибо. Да, получается так. Добрый вечер, Андрей Владимирович. Это Александр пишет. Полагаясь на вашу профессию, опыт и острый ум, хотелось бы спросить. Вы работали с многими элитами, изучали их в истории. Как вы думаете, ощущение деградации элит как среза и в целом цивилизации сейчас это только ощущение, или нами правили инфантильные и зачастую непрофессиональные люди всегда? Или же действительно нам всем хана? Ну, особенно нулевые, вот это вот, когда заговорили о том, что Украину засасывают в цивилизационную воронку и страна деградирует, ну, это совпало и с деградацией управленческого класса и нашей элиты. Ну, как говорится, от ленинцев до зеленинцев. Вот. Почувствуйте разницу. Ну, вот как только сегодня обсуждали одну из ярких представительниц вот этой э, правящей, организованной политической группировки, правящей страной. Ну, собственно, чему удивляться. Э, По-моему, все, как говорится, счет на табло. Еще один вопрос вот такого рода из клуба зрителей. Так как я нахожусь в одной из этих арабских стран, разве даже несмотря на противоречия Иран готов идти и против суннитского мира? Вроде ж как с помощью Китая сунниты и шииты начали договариваться. Да, да. Китаю удалось сделать то, что казалось невозможным, замирить саудитов с Ираном, но тем не менее, вот вся вот конструкция, которая ближневосточной политики, которая строилась десятилетиями, которая казалась тоже незыблемой, все это перемешалось, и теперь ну, непонятно, какой дивный чудный мир вынырнет из этого. Ну, Ну, то, что... наверное, нужно, а, смотрите, здесь нужно поправить нашего зрителя с большим уважением, но все-таки.
Саудовская Аравия осудила удары США по Ирану. Иран бьет, там, Катар тот же, там, да, вот эти, Ирак тоже осудил. Он бьет по Но военным тем не базам менее, американским, не по да, Ираку, не по Катару. да. Вот это важно. Но учитывая, допустим, то, что эта территория, они находятся на территории Саудовской Аравии или Катара, или Ирака, но тем не менее, ну, учитывая все прочие составляющие, это э, явно отношение к Ирану не улучшит. Да, судят удары, но тем не менее, американские, пока американцев выйти вон ну, точно не попросят. Да, ну тут показывают небо над Кувейтом, такие, не знаю, можно было сказать, что это салют, но это не салют. Это удар, ну вот если так понять, то отбиваются базы. По видеоконтролю прилета пока не было. Ну вот не видно прилета. Пока работает ПВО, то есть удары нанеслись, но ПВО отразило. Поэтому здесь тоже очень важно, вот прям очень важно, долетит ли что-то или не долетит. То Да, есть будет да. ли на что отвечать. Вот это Ну, судя по принципиальный всему, момент. лучшие ракеты, лучшие оставшиеся ракеты, ракеты средней дальности, у Ирана есть ракеты с дальностью до 2500 километров, которые способны долетать не только до Израиля, но и до Восточной Европы, и Иран пока приберег. Для Израиля это уничтожение Израиля, это приоритет внешней политики Ирана, официально декларируемый. Поэтому, ну, Ну тут тогда слушайте, очевидно. вообще все просто. Мы тут строим какие-то замки из песка. Получается, извините, ну что отвлекаюсь от вопросов зрителей, получается все просто. Приехал министр иностранных дел Ирана и предупредил Путина, что они собираются делать. Вот и все. Да, да, возможно и так. Возможно, банан это просто банан. Да. То есть без всяких вот этих игрищ, каких-то моментов, они поехали, поняли, что их кинули в Европе, поехали в Москву, сказали, партнеры стратегические наши, вот у нас такой план. То есть решение, получается, они приняли еще вчера, после вот этих ударов американцев. Ну и Получили все. заверение в моральной и политической поддержке. Ну, Да, значит, итак, переходим к вопросам из сообщества YouTube. Андрей, как вы считаете, ударами по Ирану Трамп больше помог Израилю или России? Спасибо, берегите себя, Людмила. мне кажется, все-таки в Израиле эйфория, естественно, ну, там второй день. Но, мне кажется, тактически это так выглядит, что он помог Израилю, а стратегически, я думаю, он стратегически помог России, поскольку вот как раз э, эти удары, они работают в направлении того, что, вот, помните, я говорила, как китайцы деликатно выстраивают рамку о том, что Китай это экономический рост и процветание, Соединенные Штаты это война, агрессия и конфликты. Вот к такой рамке движется ситуация. И, естественно, это работает в пользу многополярного мира и изменения миропорядка. Ну, явно это не является стратегической целью Соединенных Штатов. Алексей Иванов, кстати, хороший вопрос. После и во время войны, где незамужним девушкам искать себе жениха? Ведь даже после войны будет сильный дефицит, придется выбирать тщательно, чтобы не нарваться на парня с ПТСР. К тому же мужики уже боятся регистрироваться на сайтах знакомств, чтобы не нарваться на полицию, которая ищет дезертиров и ухилянтов. Это крах рынка межполовых отношений. Еще сильнее задавит рождаемость в стране. И то, что война ударит, это без вопросов. Но нашим девушкам, ну, они как раз им устроиться, персонально евроинтегрироваться намного проще, чем парням. То есть во многих странах украинские жены, ну, это, как говорится, well done. Ну, принимается. И да, они как-то устроятся. А вот парням, да, куда деваться, это другой вопрос. И, естественно, это отразится на рождаемости.
Украина уже, и Алибанова об этом прямо говорил, о том, что находится в состоянии демографической катастрофы. То есть война, это надо просто осиновый ком в украинскую демографию. Она и до этого была в аховом состоянии, когда разница между смертностью и рождаемостью, на минуточку, там было больше 250 тысяч человек. То есть ежегодно минусовалось население такого областного центра, как Житомир. Мгм. Ну, Это без... приходят срочные новости о том, что Трамп на фоне ударов Ирана по американским базам срочное собирает совещание с высшим руководством США, сообщает Fox Пиццу News. заказали? А? Пиццу заказали? Ну, не знаю. Ну, уже Ну, стаканы в да, соседнем баре протерли. да. Да. Значит, что известно? Катар сообщает, что перехватил ракетную атаку на авиабазу США. То есть, есть там кадры с перехватом, то, о чем я вам говорил. Над Дохой перехватили. То есть, вроде как, вот одни ресурсы пишут, что есть какие-то прилеты, но в видеофиксации пока нет прилетов. То есть, попытка удара есть, но вроде как перехвачена. Посмотрим. Но вот заявления иранских властей говорят, что нанесены удары по базе Аль-Удейд в Катаре с использованием разрушительных мощных ракет. Значит, мощный ракетный удар крупнейшей военной базе в Западной Азии. Это ответная атака, проведенная в рамках операции вот эта вот «Надежда на победу». Была одобрена Высшим Советом. Эпоха ударил, убежал. Ага, вот интересно. Эпоха ударил и убежал закончилась. Любые повторные атаки ускорят крах присутствия США в Западной Азии. Это официальное заявление вооруженных сил Ирана. И заявление завершилось предупреждением. Будущие атаки могут привести к краху как военной инфраструктуры США в регионе, так и сионистского режима. Потужно, Ну, Андрей Владимирович. да, ну потужно. Ну, иранская пропаганда, конечно, в номинации там за самый там, лучший художественный свист, ну, она была в числе бы призеров. То есть, чего стоит только F-35, ну, наверное, с размером с корабль там, инопланетян. То есть, даже, ну, видимо, на цепись искусственным интеллектом сгенерировали когда, там, фигурки людей, там, ну, и сбитый самолет. Ну, обычно сбитый самолет выглядит немножко не так, как изобразили иранцы. Смотрите, То женщина пилота, да, постановочные видео, но поэтому там надо то, что заявляет Иран, это фильтровать, фильтровать и еще раз фильтровать. Смотрите, тут, ну, понятно, извините, уважаемые зрители, что там по поводу вопросов так получилось. Просто это сейчас развивается ситуация. Я в такие моменты всегда пытаюсь, ну, немножко, оно понятно, эмоции, новости, сейчас они несутся. Но вот по состоянию на сейчас, если взять, отсечь вот эту точку, да, мы увидели потужный Иран, который, смотрите, набрался смелости, ударил по базам. Там ракета одна, там сколько-то там 6 ракет. Мы увидели работу ПВО. Кувейт, там Катар, точнее, да, то есть вот там Доха защитили, да, то есть все нормально. Да. Мы увидели некоторое шоу. Но сказать, вот давайте по-честному, сказать, что сильно улетела нефть, нет. Сказать, что сильно полетели фондовые рынки и крипторынки, ну нет. Хотя там 120, 100 это как бы биткоин, да, но могло быть сильнее. А может это быть вариант определенного, ну если не договорника, то какого-то плана, где все действующие крупные акторы, ну примерно знают финальную точку и обо всем договорились. Знаете, ну, у вас хватает гостей, которые могут уверенно рассуждать о мировом правительстве, о мировом заговоре. Ну, знаете, еще раз напомню Пелевина, что все думают, что миром правит тайная ложа, а миром правит явная лажа. Вот, если заплывает танкер в Армудском проливе, как это было 40 лет тому назад там случалось, я то, думаю, нефть как-то поживее отреагирует. Пока ситуация контролируемая, пока ну, вот того самого черного лебедя ну, в ответных ударах я не вижу. С вероятностью 99% Иран должен был это сделать. То есть, ну, ответить. Он это сделал. То есть, вполне прогнозируемо. Оправдается ли прогноз на то, что
последуют удары по болевым точкам Ирана, то есть в ближайшее время, ну, посмотрим. Но надо смотреть что будет происходить. Вот Кормузский пролив, вот это вот, от этого будут зависеть, будет ли лихорадить мировые рынки и фьючерсы на нефть. Ну, смотрите, давайте я тогда уточню версию. Это версия, это как? Мы просто разговариваем. Если это действительно большой план, как я, ну, выразился, гипотетически, то вполне вероятно, что это может быть большой план, ну, ликвидация Израиля. Ну, да, тут уже, да, становится популярная версия о том, что народу без земли, землю без народа, вот, э, говоря о том, куда движется ситуация в Украине. Ну, знаете, ну, для Израиля наиболее рискованный сценарий – это если войти в военный конфликт с Турцией, располагающей 700-тысячной армией, и наиболее сильной среди стран членов НАТО после Соединенных Штатов Америки вооруженными силами, то есть по совокупности, не слабые военно-воздушные силы, флот, сухопутная армия, большое количество танков, собственное производство вооружений и большой человеческий ресурс. Там тоже за 90 миллионов населения против 9 миллионов населения Израиля. Вот это да, это риск, это угроза. Но пока вот таких ну, искры, хотя время от времени и пробегают между Эрдоганом и Нетаньяху, но пока там ситуация контролируемая. Вот угроза, я не думаю, что египтяне там снова переплывут через Суэцкий канал и двинутся через Синайский полуостров на Тель-Авив. В Сирии, ну, Сирия фактически, как говорится, аннигилирована как государство. Ливан, ну, Хезболла тоже. Что с ней произошло после этой операции с пейджерами, мы тоже знаем. Вот. Остается только Турция. Да, Страна, которая представляет, да, весомую и серьезную угрозу для Израиля. Иран отделен Ираком, Сирией, нет сухопутной границы. А воздушные удары, даже ну, если они по-прежнему будут гвоздить этими оставшимися у них ракетами, это не приведет к каким-то катастрофическим последствиям для Израиля. давайте еще несколько вопросов из сообщества YouTube. Война сейчас для Украины напоминает финку четырехклинку, глубоко вонзенную в живот. Ясное дело, что с финкой человек долго не протянет, но если ее выдернуть, человек тут же умрет от мгновенной потери крови. Вопрос. Как грамотно выйти из войны, чтобы остатки страны не разорвало в клочья изнутри, ведь почти в каждом из нас сидит пружина, сжимаемая почти 3,5 года. Александр. Ну, я не раз говорил, отцепится Путин, тут вцепимся друг другу в глотки. И с не меньшим остервенением. К сожалению, градус ненависти, агрессии и нетерпимости друг к другу зашкаливает, и это время от времени выплескивается, и вот, формальное окончание войны может стать просто прологом к следующему акту трагедии. Это когда, ну, знаете, те, кто рассчитывает на то, что цивилизованно по-европейски, ну, не получится. Сохранить государство, ну, вот посмотрите Южная Корея. Через что прошла? Через периоды диктатуры, управления военных. Ну, я думаю, что Украина ну, не является исключением из правил. Поэтому э, хотите сохранить страну, ну, все-таки демократическая модель, она приведет неизбежно к ситуации руины. Потому что конфликт Киев-регионы, межгрупповые конфликты, клановые конфликты – это то, что нас ждет. Ну, либо, как говорится, либо приход лесника, который выгонит партизана немцев из избушки. Константин, вопрос. Добрый вечер, Андрей. Вы часто хорошо знаете, достаточно хорошо знаете всех президентов Украины. По вашему мнению, кто из них по своим умственным, профессиональным, организаторским способностям, по умению глобально и стратегически мыслить, соответствовал этой должности? Ну, условно, скажем, э, пожалуй, все-таки Данилович. При всех вопросах к нему, при всем том, что он оставил нам олигархическую экономику, но, тем не менее, по крайней мере, у него
были, ну, далеко не самые глупые советники, которые помогли, ну, институализировать государство. И, ну, худо-бедно он оставил после себя растущую экономику и всё равно. Ющенко, ну, это не в то время и не в том месте. Где-нибудь в спокойной, в благополучной стране, возможно, да, но Виктор Андреевич, Петр Алексеевич, ну, тут, по-моему, все ясно. Каждый из них приходил и вот свой предыдущий опыт он ретранслировал на страну. Леонид Данилович руководил страной как Южмашем, как ракетным заводом. Ну, все-таки опыт парторга, генерального директора ПО ЮМЗ сказывался. Потом пришел Виктор Андреевич, который как то ли колхозом, то ли пасекой руководил, как, исходя из своего. Янукович, как то ли автобазой, то ли зоной. Порошенко, как концерном Рошен. Ну, а Владимир Александрович устроил нам, ну, помните, была мизансцена в 95-м квартале. Вот повертаю вам Украину, когда он без колес, без руля, но с бардачком. Да. Значит, вопрос. Петр Скоморохов. Иран сообщает, что украинские шпионы, которые пытались атаковать завод по производству дронов в Иране, будут казнены через повешение. Как вы думаете, что скажет на это Банкова? Ну, пока это вроде как сейчас родят как фейк, да? Да, ну, это с одной стороны, ну, Иран тоже ж такая чудная страна, где там и женщин публично вешают, но э, Восток дело тонкое, как говорится. Вот. Поэтому, понятно, другого приговора для шпионов в Иране нет. Только казнь через повешение, это да, это надо понимать. Но даже если кого-то казнят, это не факт, что это были украинские шпионы. Там. Мгм. Сергей, чат трансляции вопросы. Было два Израиля, советский и американский. Советский в начальной стадии государства умел воевать. Нынешней американской стадии умеет крутить понты, а, как научили американцы. Вы согласны с этим утверждением? Ну, он не советский, он левый. Да, действительно, первые годы в Израиле никто, хотя мы помним, там и дело врачей, и там при Сталине, но тем не менее в Израиле все помнили, что благодаря Сталину Израиль получил независимость и получил первые партии оружия, которые дорога ложка к обеду, которые помогли выстоять против более-менее хорошо вооруженной египетской, иорданской, сирийской армии в войне за независимость. Там это помнят. Но тогда Израилем первые 3 десятилетия Израилем правили левые. И, кстати, вот Моссад, вот его орел, как раз этот, те люди, его строили в основном выходцы из штетлов, еврейских местечек Восточной Европы, которые хорошо владели, кстати, и русским языком, и были по своим убеждениям левыми. Ну, естественно, не коммунистами, не большевиками, но левыми, левые сионисты. Вот. А потом, уже после Бегина, появились правые, со всеми вытекающими отсюда последствиями. Да, и Израиль уже немножко не тот, это абсолютно. Каких-то еще 25 лет тому назад, вот то, что Израиль был все-таки куда более социалистической страной, да, чем Украина в первые годы своей независимости, это было очень заметно. Сейчас от этого не осталось и следа. Да, значит, друзья, ну, тут критикуют, что женщин вешают в Иране вас, и по поводу того, что там пишут фейк, конечно, никаких украинских шпионов не было. Ну, кого-то ж эвакуировал Зеленский из Ирана и из Израиля. Ну, по крайней мере, Не, так. ну, да, да, да. Посмотрите по сети, там, ну, хватает. Там, ну, не так часто, как раньше, но время от времени. То есть Иран, ну, в основном, конечно, там убийц, насильников там, и шпионов. Вот это 3 категории, которые там, безальтернативно смертная казнь. Да, друзья, всем большое спасибо за то, что задавали вопросы, за то, что присоединились к эфиру. Андрей Владимирович, я благодарю вас за время и мысли. Взаимно.
Берегите себя. Ох, чувствую, будет горячая ночка. Ответ Соединенных Штатов Америки долго, ну, в общем, не заставит себя долго ждать, потому что к нему готовились. Вот сообщение о том, что если там Иран что-то предпримет, то будет моментально еще более мощный ответ от американцев. Но тут вопрос, как будут трактовать. Все-таки ракеты вроде как перехватили. По состоянию на сейчас узнаем подробности позже. Не прощаемся. Бережем